Уважаемые господа, хочу вам представить печку Петроград производства фирмы Лигов. Эта печка уникальная по своим свойствам. Она называется подового горения. У нее используется режим подового горения. Подовое горение – это от слова под, это бесколосниковое горение. Горение происходит прямо на подложке, которая называется под. Вот. Уникальность этой печи заключается в том, что у нее нет колосника. Вот. Мы можем посмотреть внутренность этой печи. У нас топка выложена шамотным кирпичом, причем нижняя часть выложена двойным рядом вот такого кирпича шамотного, вот. И боковины выложены тоже кирпичом. Убедиться. Здесь у нас такая задвижечка, которая помогает, для того, чтобы топки дрова не выкладывались, и ее можно снимать легко для обслуживания печи, для удаления золы, которую можно обычным совочком удалять. Теперь посмотрим конструкцию печи. Вот такая же модель у нас этой печи с другой, правда, дверцей. Что у нас внутри? Снимаем чугунную плиту. Вот. Смотрим печку. Внутри печи все выложено шамотным кирпичом. Боковины, все. Главная нагрузочная часть, большой шаз 94 кирпич выложен. И вот. Значит, при растопке печи мы открываем дымоход. Обратите внимание, в наших печах отсутствует отбойник, потому что у нас отбойник не нужен. Это в классических колосниковых печах используется отбойник. У нас отбойник, он для того, чтобы перевернуть пламя, увеличить КПД. В данном случае у нас используются 4 камеры сгорания, поэтому нам отбойник не нужен. Для растопки печи мы открываем шиберную заслонку или камеру прямого дожига и растапливаем. Начинает гореть огонь. Вот. Пламя идет в дымоход, прогревает дымоход. Через буквально 5-10 минут прогретый дымоход создает тягу. И когда создается тяга, мы закрываем эту ручку полностью. Причем надо полностью перекрывать. Вот. За счет тяги у нас начинает пламя идти вот в эти каналы. Пламя опускается в эти, каналы боковые. Вот. Это камера сгорания, которая первая у нас. Боковые, вторая, третья камера сгорания находятся по бокам печи. Вот. Пламя проходит до самого низа, потому что шамот выложен до самого низа, разворачивается и через выпускной коллектор возвращается вверх. Вот этот выпускной коллектор, это уже, по сути дела, 4-я камера сгорания. Внутри этого коллектора тоже выложен шамотный кирпич. Шамотный кирпич нужен для того, чтобы как катализатор горения дожигать топливо. Вот. Получается, что горение печки происходит в центральной камере сгорания, потом идет дожиг в 2 каналах, и последняя на коллекторе уйдет выход в дымоход. Итак, дамы и господа, сейчас мы будем растапливать нашу уникальную печку подового горения, печь Петроград фирмы Лигов. Для начала мы открываем дымоход прямого хода. Посмотрите отсюда. У нас открывается прямого хода дымоход. Для того, чтобы прогреть дымоход, самое главное. Открываем, открывается задвижка. В нашей печи не используется отбойник, потому что нам нужно прогреть дымоход при наименьшем сопротивлении дымоходных газов. Итак, мы начинаем разжигать нашу печку. Как в обычной печи, мы сначала закладываем бумагу, теперь несколько дровишек, таких лучин. По классической схеме, как разжигаются обычные печки. Ну вот мы заложили дрова, теперь мы поджигаем. Вот мы начинаем прогревать дымоход. На первом этапе нам очень важно прогреть дымоход. Чтобы прогрелся дымоход и появилась устойчивая тяга. Вот закрываем дверцу и измеряем. В начальном этапе вот такой есть прибор, называется у меня тепловизор. Вот, мы измеряем печку, температуру на печи. Вот в данный момент
мы видим температуру 31 градус. Это на печи. На верхней части 36 градусов. Ну, на дымоходе 28. Итак, прошло буквально 5 минут. Мы измеряем температуру на печке. Вот, температура получается в районе 100 градусов на передней части. Верхняя часть 120 и дымоходная труба 80 температура. Теперь мы подкладываем дровишки. В данном случае мы подкладываем брикеты. Но брикеты удобнее нам, потому что они, вероятно, что они сухие гораздо выше, чем дрова. Вот, более компактные, хотя с дровами то же самое. Если сухая древесина очень хорошо горит в нашей печке. Вот подкладываем буквально 4 брикета, закрываем печку. И главное теперь, у нас прогретый дымоход, появилась устойчивая тяга. Мы закрываем задвижку прямого хода. Это не путать с шибером, это задвижка прямого хода. Мы ее полностью закрываем. Дымоход в этой части у нас перекрывается. Итак, мы закрыли прямой ход дымохода. В данном случае у нас идет горение в топочной камере. Пламя поднимается вверх, огибает шамот и опускается до самого низа вдоль стенок печи. Дальше пламя разворачивается и через выпускной коллектор поднимается вверх. По сути дела, в нашей печи идет два оборота. Вот. Горение происходит так же, как в топке, также в боковых стенках и в последней камере дожига, это в коллекторе. Прошло полчаса после того, как мы закрыли шиберную заслонку и растопили печку. Вот. В данный момент печка прогревает шамот с двух сторон и переходит в режим подового горения. Сейчас мы измерим температуру, которая на начальном этапе. На передней стенке у нас температура 150 градусов. Ниже 130. Варочная поверхность нагрелась до 170. Дымоход 80. Даже можно его трогать. Это значит, что все остается в печи. Это экономайзер у нас. Температура 44 градуса. Ну и выход с экономайзера 64 градуса. Вот в данный момент она у нас проработала весь день. С 10 утра до 8 практически вечера. Вот. За день она использовала упаковку брикетов. Вот, неполную практически. Где-то 10 брикетов. Помещение составляет здесь 100 кубов. В данный момент здесь жарко. Даже дверь открыта у нас, потому что здесь хватает этой печки. Она небольшая, но очень мощная, потому что у этой печки используется полностью весь корпус для обогрева помещения. В обычной колосниковой печи используется половина, обычно горит огонь, идет огонь через отбойник, уходит в трубу. В нашей же печке огонь идет два оборота. Он поднимается вверх, огибает шамотный кирпич, опускается вниз, разворачивается и через выпускной коллектор, который является камерой дожига, он уходит в дымоходный канал. Мы измеряем температуру на поверхности, варочной поверхности. Вот получается 320 градусов, но в интенсивном режиме можно довести до 400 градусов. Вот. Основная поверхность нагрева — это у нас боковины печи, где идет процесс дожига топлива. Вот мы сейчас измеряем температура в них, вот 300 до 350 доходит. Вот и тут идет процесс сгорания. Вот. Боковины защищены у нас кожухом-конвектором. Кожух-конвектор помогает снимать тепло, перемешивать воздух, одновременно экранирует помещение, чтобы не было жесткого теплового излучения. И можем измерить температуру на боковинах кожуха-конвектора. Вот в нижней части у нас температура 90 и вверх поднимается до 140. Перепад со 350 до 140 получается больше 200 градусов. Получается, что у нас нет такого жесткого теплового излучения. Кожух-конвектор экранирует тепло. Вы даже если подходите, вот, довольно комфортно себя чувствуете. Вот. В то же время с поверхности снимается интенсивный теплообмен, интенсивно идет снятие тепла. Ну и на выходе печи, на самой дымоходной трубе, у нас температура в районе 138 градусов. Это говорит о том, что печка отдала тепло. На выход это не такая уж большая температура для печки. У нас уже дымоходный газ довольно-таки сильно остывший. Но для того, чтобы еще получить максимальное КПД с печки, мы используем такой экономайзер.
Экономайзер дополнительно является как бы холодильником для дымоходной системы. Сюда засасывается воздух, он разгоняется и отдает тепло, ну или радиатор, можно так сказать. Вот измеряем на экономайзере температуру, у нас получается 67 градусов. Я даже могу его потрогать рукой, вот посмотрите, для демонстрации. При этом печь работает в максимальном режиме. Значит, на выходе экономайзера температура 100 градусов, если посмотреть здесь 130, значит перепад 30 градусов вот на небольшом участке. Вот, мы получили еще дополнительное тепло от этой печки.